Полезная привычка не приживется, если каждый раз ты заставляешь себя через силу. Когда внутри звучит только «надо», «должна», «потерпи», это быстро превращается в борьбу с собой. А чтобы новый выбор стал частью жизни, важно найти в нем свое удовольствие. Не «я обязана», а «мне становится лучше». Не я себя заставляю, а я выбираю заботу о себе и в этом наслаждаюсь. Привычка держится не на силе воли, а на ощущении. Я делаю это не против себя. Я делаю это для себя. И в этом получаю удовольствие.